на шару. Матч-пойнт. Ладно, мне подсказывал. Потому что мы лучше. А Не теперь мы забывайте. проигрываем. Это очень неприятно. Господа, Всем пока. маски сброшены, карты разложены. Погнали, народ. Дай, кому Всем пока. что положено. Господа, ну, вы не поняли самое главное. Вспышка! Живым не уйдет никто! Ох, я не знаю, что вы там придумали. Время охоты! Вот сюда. Они падут! Ага. Слепые глупцы! На одной линии кто так делает? Хорошо. Ладно, я хотя бы одного снял сквозь стенку уже. Не так обидно. Вспышка! Убил! И при этом стоять, ослепить и стоять на одной линии. Это гениальный ход. Бросай нож! 30 2 в секунд. 2. Вы Остался один сможете игрок. выйти на матчпоинт или нет? Вот в чем вопрос. Куна Матата. Нет, не смогли. Ну и ладно. Не смогли, так не смогли. До свидания. Бонжорно. Пока.